Несподівано, 16-та година лавіка, як і, як і була раніше, так да, усміхнена, я все щаслива. Здесь, а також не відкладай на завтра те, чи можна надихатися вже сьогодні. Круті ідеї, фантастичні гаджети та секрети успішних людей. Все це просто зараз. У стартап шоу з низкафе три в одному. І скільки потрібно грошей для того, щоб взяти і створити свій власний бренд. Какими проблемами сталкиваються українські молоді дизайнери і чому так важливо нам вместе покупати українську одежду, Об этом ми говоримо з молодими ребятами, котрих, кстати, можу в прошла студії не пара. Ольга Лимаренко і Євгеній Щербак співзасновники проекту Хованки це молодий бренд вуличного одягу для творчих та активних українців. Команда випускає чоловічі та жіночі футболки, реглани, шапки, а також верхній одяг. Кстати, вот почему цвета такие яркие? Я слышала, Саня говорил вне студии, да, что они важны для путешествий, прогулок. Ну, это про куртки. Почему, например, они черные, а подкладка я скрала Там помаранчевого кольору, жовтого, червоного. Изначально мы хотели ее делать двустороннюю. Хотели, чтобы одна сторона была яркая, другая темная. Но потом случились некоторые сложности, не получилось ее сделать двусторонней, поэтому получился яркий подклад и темный верх. Так, давайте Теперь как раз о сложностях и поговорим. В самом начале возникла у вас идея, вложили сумму определенную денег. Какую? Ну, это приблизительно было 56 тысяч гривен. Нам очень повезло, и наш первый выезд на выставки как раз... Это uh, была кофейная ярмарка, завод платформа так, mm -hmm. так, так. И наш проект окупился за два дня. Это был uh, тихий Шок. Uh, да. это... Подождите, вы нашли одежды, <свят> да. приехали туда, выложились да. на раскладочке и вас смели, все Смели за два дня. все за два дня. Ну, смотрите, ну вот много украинских дизайнеров, молодых, как раз э, в свитшотах сейчас э, себя и проявляют свое творчество, делают разные надписи, принты на футболочках. А, чем вы такие вот супер особенные? Вот в чем ваша киллерфича? Вот, <свят> мы <свят> хотели. <свят> выделиться и э, решили не делать принт такие, а сделать комбинацию тканей, то uh -huh. есть э, черная основа и серая наша стрела. Uh -huh. Но есть у нас еще супер особенность, это наши варежки. Варежки. Да, uh -huh. они функциональные на кнопочке, uh -huh. э, Когда холодно, можно одеть. И ну да. Гореть. И в носу уже не поковыряем. А значит, все учатся на ошибках, да, вот чужих людей. Расскажите про свои ошибки, которые были допущены в самом начале. Самые явные ошибки это была несогласованность с нашими с нашим цехом. Да, который производил именно непосредственно нашил одежду. То есть, если мы показываем, рассказываем, что мы хотим. Угу. На выходе мы получаем продукт, который ну, вообще не соответствует тому, а -а -а. что мы хотели. Да. И... Как вы решили эту проблему? Да это было сложность и очень чуть -чуть сложно. Чуть -чуть мы, конечно, ругались. намучились с первой нашей коллекцией. Она у нас затянулась, наверное, на месяца два. Нам mm -hmm. не отдавали просто вещи. Мы уже хватали за голову и думали, да, сезон но, деле... прошел. И думали, что мы уже абсолютно ничего не продадим. Сейчас также вам создадим некий опыт, потому что пойдем на улицу нашего города и будем узнавать, знают ли о вашем бренде молодые люди наши киевляне или гости Вау. города. Давайте, Интересно. послушаем. Давайте, конечно. На тебе сейчас есть что-то от украинских дизайнеров? С собой нет, но у меня есть очки. Я даже не знаю, нет. А ты слышала когда-нибудь о проекте, который называется Хованки? Хованки нет. Нет. С чем у тебя ассоциируется название проекта «Хованки»? Сразу ассоциируется с мужчиной и рюкзаки почему-то. Игрой. Возможно, куртки. Какая-то накидка, не знаю, с капюшоном. Прятки на украинском «Хованке». Куртки с капюшонами такими большими. Капюшоны, что-то такое, как бэги, не знаю. Кенгурушки, свершоты, что-то такое. И все в темных цветах почему-то, ну, мне так кажется. Хаки, возможно, серое что-то, ну, как... Все обычное... Кстати, о цене давайте поговорим. Стоимость от и до. Футболочку можно купить за 300. Mm -hmm. Свитшот можно купить... За 800. 800. 800? Нет, это вот Клинец. этот свитшот ага. за 800. То есть свитшоты начинаются от 600 гривен. Угу. А теплый свитшот с варежкой с капюшоном цена 800 гривен. 800, а в это дорого. Хотя на самом деле первоначальная цена была на первой ярмарке 650 угу. гривен. Ну и курс тогда был намного ниже. Вы робота пошив на замолвление? Ну еще не практиковали, нас уже много об этом спрашивали. Пока угу. что не делали. Так, когда уже в вашей одежды где будут видны европейцы и ребята из разных стран? Ну скажут. это наша мечта, это наша цель, да. и да? мы думаем, что все очень скоро будет. Тогда давайте от вас сейчас э, советы, как сделать так, чтобы украинское производство все же было на пути к продвижению. Наш и... девиз: лучше делать, чем не делать. Вот. То есть на самом деле, наверное, залог нашего успеха это в том, что мы абсолютно не боимся потерять, потерять даже все. То есть мы изначально когда с Женей говорили про этот проект, мы были готовы потерять все. Mm -hmm. Ну, то есть в плане, что ни он, ни я не расстроимся, если совсем ничего не пойдет. Mm -hmm. Вот. Это придает некую уверенность в себе. То есть, mm -hmm. когда не боишься потерять, то, в принципе, работаешь на легкие с удовольствием. Mm -hmm. А когда работаешь на легкие с удовольствием, все получается. Наверное. Mm -hmm. вот так за ваши битвы, за пураны. Спасибо, пораны. ребят, большое. Да. Мы не будем прятаться, потому что ровно через час мы дальше будем вещать о интересном. И, знаете, у нас на самом деле... Из э, рекордов Гиннеса такие себе новости, как самая маленькая Библия в мире. Кто в Кубик Рубика? Яркое приложение для коллажей, пам-пам-пам. И Викториночка. Конечно же мы будем раздавать наши подарки самым внимательным телезрителям, кто будет правильно отвечать на вопрос, который буду задавать я. Я. Можно я? Хорошо? Ну ты все, до ну, все, все все встречи можно. ровно через час. Я счастливая буду ждать вас и Саня тоже вас ждет, видите? Улыбается даже. thank you